Але в нього було бачення, що Господь допоможе йому не просто піти і прийти туди, але Господь допоможе йому пройти через любе випробування, яке його там зустріне. He already, when he was standing in front of the people, і вже навіть тоді, коли він стояв перед людьми, he already believed that they had already won. Він вже на той час вірив, що вони вже перемогли. He didn't look at the circumstance and say, maybe we will win. Він не дивився на обставини і казав, можливо, ми переможемо. He looked at the problems ahead of him and he said, my God is greater and we already won. Ні, він дивився на проблему і говорив, мій Бог набагато більший, і ми вже перемогли. I want to turn a little further down in Numbers chapter 14. Я хочу далі продовжити і звернути вашу увагу на числа 14 розділ. In verse 24, і 24 вірш, it says, but my servant Caleb, because he has a different spirit in him and has followed me fully, I will bring into the land where he went and his descendants shall inherit it. І 14 розділ чисел, 24 вірш говорить наступне. Але раб мій Калев за те, що з ним був дух інший, і він виконував накази мої, то я веду його до того краю, куди він увійшов, був, і потомство його оволодіє ним. So the second thing that strikes me, і друге, що мене дивує, is that specifically read the Bible that says that he had a different spirit. Це те, що ми читаємо в Біблії, що у нього був інший дух. What is this different spirit that he had? І що це був за дух інший, який він мав? When we read the story of the Israelites, коли ми читаємо історію про Ізраїль, most of the people, більшість людей, they were self-centered. Вони були сосредоточені на собі. They thought that they were able to do everything by themselves. Вони думали, що вони все можуть зробити самі. And they did everything for themselves. І вони робили все для себе. And so when a problem came and arose in front of them, і коли проблема прийшла на дорозі перед ними, their attitude was looking back at themselves. І їхня поведінка була, щоб дивитися назад на себе. Will I be able to overcome that? Чи я зможу це перемогти? That was their whole thought process. I and the rest of the world. І це було їхнє мислення, ось таке. Я і весь світ, який навколо мене. Well, Caleb had a different idea. Але в Калеву була інша ідея. His attitude was totally different. Його відношення було зовсім іншим. He had a vision, had an idea that was centered around God. Його ідея, його бачення було сосредоточене навколо Бога. And though he saw the problems ahead, і не дивлячись, він бачив проблеми, які були спереду. He had a different mindset that he knew that God will be able to control the situation. Але його мислення було іншим, тому що він розумів, що Бог, він буде контролювати ту ситуацію. God had promised them that this land is yours. Бог, він пообіцяв, що ця земля ваша земля. And Jacob held and Caleb held on to that promise. І Калев, він ухватився за цю обіцянку. Moreover, більше того, he was loyal to that promise. Він був вірний цій обіцянці. He was loyal to God all the way to the end. Він був вірний Богу аж до кінця. He didn't give up. Він не здався. Or give in. Чи не здався. When he saw the problems that came to him. Коли він побачив проблеми, які приходили до нього. He was loyal to the God that said, you will get there and you will get there with my hand. Але він довіряв Богу, який сказав, що ти одолієш цю землю і своєю рукою. I want to keep going, and when we read in Joshua, і я хочу далі продовжувати, коли ми читаємо в книгі Ісуса Навина, chapter 14, 14 розділ, verse 8, 8 вірш. Nevertheless, my brethren, who went up with me, made the heart of the people melt, but I wholly followed the Lord my God. А мої браття, що ходили з 14, 8? 8. Mm-hmm. А мої браття, що
ходили зо мною, знесилили було серце народу, а я обставав за Господом Богом моїм. And then we jump down to verse 14, says, Hebron therefore became the inheritance of Caleb, the son of Jephunneh, the Kenizzite, to this day, because he wholly followed the Lord God of Israel. І коли ми йдемо трошки нижче, 14 вірш, там говориться так, тому став Хеврон Калевові, синові Ефунеєвому, Кеназіянинові, за спадок, і так є аж до цього дня, за те, що він обставав за Господом Богом Ізраїля. There's a key phrase, at least in the English translation, it says, he wholly followed the Lord. Тут є ключова така фраза, особливо вона підкреслюється в англійському перекладі, де говориться, що він повністю, повноцінно слідував за Господом. He wholly followed every part of himself he dedicated to God. Він так якби свято, зі святостю такою слідував за Господом, він повністю себе, кожну частину себе він посвятив для Господа. The people around him, люди навколо нього, they were focused on other things. Вони були зосереджені на інших речах. They were focused on themselves. Вони були зосереджені на собі. They were focused on their business. На своєму бізнесі. They were focused on the things that matter not. Вони були зосереджені на різних речах. But Caleb decided to focus on the most important thing here on earth. Але Калев він вирішив, щоб зосередитися на найважливішій речі на цій землі. And importantly, beyond that, he gave in full surrender as well. І більше того, він повністю себе посвятив, віддав для Господа. He didn't just say, you know, I'm going to go this far. Він не просто сказав, ось я піду ось так далеко всього лиш. Only to Jericho. Тільки до Єрихону. My faith is only enough that we can walk around that city and that's it. Він не говорив, що моя віра лише достатня, щоб обійти це місто Єрихон і все. He had faith in God that God will the promised land will be all of Israel's. Але він мав віру в те, що обіцяна земля, вона буде вся повністю для Ізраїля. And I believe that we must take an example of that. Я вірю в те, що ми маємо взяти приклад з цього. We must ourselves as well try to fully follow God. І для нас важливо також повністю, повноцінно послідувати за Господом. We need to separate ourselves from the things that do not please God. Нам потрібно відділити себе від речей, які не задовільняють Бога. And to dedicate our time as much as we can to spending with God. І посвятити свій час, як найбільше ми можемо, щоб віддавати його Господу. And in doing so, і так роблячи, our lives, I believe, we will see the world differently. Ми зможемо побачити світ по-іншому. We will see the world the way that Caleb saw the world. Ми зможемо побачити світ так, як бачив його Калев. The more time you spend with God, чим більше часу ти проводиш з Господом, the more you see how great God is. Тим більше ти можеш бачити, який великий є Господь. And the more you understand that everything around you is not that great. І чим більше ти починаєш розуміти, ти розумієш те, що все, що навколо тебе, воно не настільки є добрим. I want to go to the New Testament. I want to read from 1 Corinthians. Я хочу зараз перейти в Новий Заповіт і зачитати з першого послання до Коринтян. I'm going to read from verse 4 in chapter 4 verse 2. Хочу читати з 4-го розділу, 2-й вірш. It says, "Moreover, it is required in stewards that one is found faithful." А що ще шукається в домодрядниках? В доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним. Just like Jacob was faithful, також само як Калев був вірний. So does Paul write to every one of us. Так і Павло пише до кожного із нас, що ми маємо бути вірними. Exactly. We need to show faithfulness in God so that God can use us to show his glory. Ми маємо показувати вірність нашому Богу, щоб Бог міг показувати через нас свою славу. We need to show faithfulness in trusting God even in the most difficult situations. І нам потрібно показувати нашу довіру Богу навіть в найважких ситуаціях. Because it is easy to show faith when things are easy. Дуже легко показувати віру, коли все добре. In fact, it's so easy that sometimes nobody even shows it. І це настільки легко, що
дуже часто ніхто її не показує в той час. In fact, some people sometimes say that they do it themselves. І інколи люди кажуть, що вони просто роблять це самі. Unfortunately, I believe that everything that I have accomplished is through God. Все ж, я вірю, що все, що я досягнув в своєму житті, це було через Бога. And I see that's what Caleb did as well in his life. І я бачу це, що Калев він також само робив в своєму житті. I want to talk about the result of all of this. І тепер я хочу поговорити про результати ось всього цього. Because we talk, like I told you guys, we need to do all these things. І як я говорив, ми маємо робити всі ці речі. But why? Але чому? What's the point of doing all these things? Why do we need to fully follow God? І яка причина, яка ціль зробити все це? От чому я маю вірно слідувати за Господом? Well, we read about it, how Caleb, what happened to Caleb. І, але ми читаємо ось, що сталося до з Калевом. Back in Joshua, we read about it, and I want to reread it again. Joshua 14:13, it says, and Joshua blessed him and gave Hebron and Caleb the son of Jephthah as an inheritance. І знову я хочу прочитати це 14-й розділ Ісуса Навина, 14-й вірш. Тому став Хеврон Калевові сину Єфунеєву Кеназіянинові за спадок і так аж до цього дня. So here's my point. І ось моя думка. It's one thing that you are faithful to God. Це одна річ в тому, що ти вірний Богові. But God desires you to be faithful. Але Бог він хоче, щоб ти був вірний йому. And he is willing to reward you for it. І він готовий, він хоче, щоб тебе нагородити за це. We see Caleb received a great big city and land around it. Ми бачимо те, що Калев він отримав велике місто і землю, яка була навколо нього. But it wasn't just he that received the inheritance. Але не тільки він отримав ось це наслідя. It was his descendants that also got it. Але ті його діти, які були після нього, вони також само отримали це наслідя. And this is why I'm encouraging you to do this. І це чому я хочу сьогодні підбадьорити нас робити ось так. This is not just for your good. Це не тільки для нашого, для вашого добра. But this is the good for your children. Але це також само буде добром для ваших дітей. You will show them an example how it is to live faithfully to God. Ви їм покажете приклад, як жити вірним, як бути вірними Богові. And they will then practice that in their own lives. І це вони потім також само будуть практикувати в їхньому житті. You being a faithful parent, ви, будучи вірними батьками, you will be blessed by God with many great things. Ви будете благословеними Богом з багатьма різними речами. And therefore your children will be blessed as well. І також і ваші діти будуть благословені. So here's what I want to do today. І ось що я хочу зробити сьогодні. I would like to ask you guys one thing. Я хочу запитати вас одну річ. Now, I want you guys to do one thing. Я хочу, щоб ви зробили одну річ. I want you guys to find ways to show to your children that you believe in God no matter what the situation is. Я хочу, щоб в вашому житті ви змогли показати або знайти шляхи, щоб показати своїм дітям, що ви є вірні Господу, не дивлячись ні на які ситуації. No matter what happens. Незалежно, що може статись. Whether the tire pops. Чи проб'ється колесо. Whether you lost your wallet. Чи ви загубите ваш кошельок. Whether you don't know what's going to happen at your work. Чи, можливо, ви не знаєте, от що може статися у вас на роботі? I want you to sit down with your children. Я хочу, щоб ви сіли з вашими дітьми. And tell them, hey, there's a problem, but we believe in God, let's pray together about it. І сказали своїм дітям, ось, є проблема, але ми віримо те, що Бог, він може допомогти нам їй. And when God answers that prayer, і коли ви ось так принесете проблему перед Господом, і Бог дасть відповідь, that your children will see that God actually cares, that he actually is there for you. Ваші діти, вони зможуть побачити те, що Бог, він той, хто піклується вами. And they will practice the same thing in their lives. І вони будуть також само робити в своєму житті.
I pray that you find time to show your children of God's glory in your lives. Я молюся за те, щоб у вашому житті ви змогли показати Божу славу для ваших дітей. God bless. Нехай Господь благословить. Amen. Амінь. Хто знає цю пісню, співайте разом з нами. Живий Христос лунає скрізь. My shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside still waters. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely goodness and mercy will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Thank you.
Praise the Lord, brothers and sisters. Слава Богу, брати і сестри. Today, if you brought your Bibles, could you please open up to Mark chapter 5, verse 1-20? Сьогодні, якщо ви маєте ваші Біблії з собою, будь ласка, відкрийте Євангеліє від Марка, 4 розділ, 20 вірша. They came from the other side of the sea into the country of Gerasenes. When he got out of the boat, immediately a man from tombs with an unclean spirit met him, and he had his dwelling among his tombs, and no one was able to bind him anymore, even with a chain, because he had often been bound with shackles and chains had been torn apart by him and shackles broken into pieces. And no one was strong enough to subdue him. Constantly, night and day, he was screaming among the tombs in the mountains and gashing himself with stones. Seeing Jesus from the distance, he ran up and bowed down before him. And shouting with a loud voice, he said, "What business do I have with you, each other? Jesus, Son of the Most High God, I implore you, by God, do not torment me." For he has been saying to him, "Come out of the man, you unclean spirit." And he was asking him, "What is your name?" And he said to him, "My name is Legion, for we are many." And he began to implore him earnestly not to send them out of the country. Now there was a large herd of swine feeding nearby the mountains. The demons implored him, saying, "Send us into the swine so that we may enter them." Jesus gave them permission, and coming out, the unclean spirit entered the swine, and the herd rushed down the steep bank into the sea, and 2,000 of them, and they were drowned in the sea. Their herdsmen ran away and reported it into the city in the country, and the people came to see what it was that had happened. They came to Jesus and observed the man who had been demon-possessed sitting down, clothed in his right mind, the very man who had the legion, and they became frightened. Those who had seen it described it to him how it had happened to the demon-possessed man and all about the swine, and they began to implore him to leave the region. As he was getting into the boat, the man who had been demon-possessed imploring him that he might have company with him, and he did not let him, but he said to him, "Go home to your people and report to what great things the Lord has done for you, and how great he had mercy on you." And he went away and began to proclaim in the Decapolis what great things Jesus had done for him, and everyone was amazed. Читаємо 5 розділ Євангелія від Марка з 1 по 20 вірші. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани, трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: "Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене!" Бо сказав він йому: "Вийде душе нечистий із людини." І запитав він його: "Як тобі на ім'я?" А той відповів: "Легіон мені ім'я, багато бо нас." І він його дуже просив, щоб їх не висилав із цієї землі. Пася ж там на горі гурт великий свиней. І просили демони, кажучи: "Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли." І дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх. І вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали там в місті і по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякались вони. Самовиці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней.
І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великий Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою». І пішов він та в десятимісті почав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому. І всі дивувались. Що ми тільки що прочитали? Was a man that was demon possessed. Ми читали про чоловіка, який був біснуватий. That had an unclean spirit. Який мав в собі нечистих духів. And nobody could help him. І ніхто не міг йому допомогти. He would be screaming and cutting himself with stones until he met Jesus. Він до тих пір, поки він зустрівся з Ісусом, він кричав, він різав себе камінням. And when Jesus got out of the boat, і коли Ісус, він вийшов з човна, immediately a man that was possessed came to him. Зразу ж чоловік, який був біснуватий, підійшов до нього. Bowed down and said to Jesus, Jesus, Son of the Most High God. Поклонився і сказав: Ісусе, Сину Бога Всевишнього. I implore you by God, do not torture me. Богом тебе заклинаю, не мучте мене. And then Jesus spoke and said, і Ісус потім відказав йому: Come out of this man, you unclean spirit. І сказав Ісус духу нечистому: Вийди з цього чоловіка. And then asked the man, і потім запитав чоловік: What is your name? Як тобі ім'я? My name is Legion, for we are many. І була відповідь: моє ім'я Легіон, бо нас багато. And the demons begged Jesus not to send them out of the country. І демони просили, щоб не відсилати їх з країни. And said, send us into the pigs. І просили, щоб їх послати в свиней. So he allowed it. Ісус дозволив. So they did, and they all ran into the lake and drowned. І всі свині, вони вкинулися в море. What this teaches us in life? Що це вчить нас в нашому житті? We go through hard moments and we think and we say nobody can help us. Ми йдемо в нашому житті через важкі, можливо, ситуації і думаємо, що ніхто нам не зможе допомогти. And nobody cares about us. Ніхто не переживає за нас. But that's not true, because це неправда. Because Jesus shed his blood on the cross for us. Тому що Ісус пролив свою кров на хресті за нас. So that we don't perish but have eternal life. Щоб ми не загинули, але мали вічне життя. We need to turn to Jesus and ask him for help just like the man. Нам потрібно навернутися до Ісуса і просити в Ісуса допомоги, як той чоловік. Because Jesus has the answer to everything. Тому що Ісус, він має відповідь на все. May God bless us all. Amen. Нехай Господь всіх нас благословить. Амінь. Брати і сестри, зараз ми заспіваємо пісню «Христа, Творця святих чудес». І під час цієї пісні, такої святкої, святкової, ми будемо звершувати таке хороше служіння, благословене, по-святковому, да? Воно у нас називається «Пожертвування». Та що, будь ласка, брати, хто у нас в цьому участвує, будь ласка, прийдіть під час співу, потрудіться. Станьте, будь ласка. Хто знає цю пісню? Якщо, брати оператори, якщо там є Христа, Творця святих чудес на українській мові.
Христос воскрес, радійте, друзі, Христос воскрес, співайте з нами, нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками, нехай цю вістку із небес. Нехай цю вістку із небес ніхто не згубить між віками. Нехай почує захід світ найкращу із новин, новину, що переможе незлий гріх, що переможе незлий гріх і шлях відкрив. Боже, сином, що переможе незлий гріх, що переможе незлий гріх, і шлях відкритий Божим сином. Відкритий в ясні небеса, де нас Христос усіх чекає, де незбагненна є краса, де незбагненна є краса, де зірка ранку не засає, де незбагненна є краса, де незбагненна є краса, де зірка ранку не засає. Христ воскрес, радійте, друзі, Христос воскрес, співайте з нами, нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками. Нехай цю вістку із небес, нехай цю вістку із небес, ніхто не згубить між віками. Христос воскрес! Слава нашому Богу! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, яка це велика радість. У вас на душі радісно, коли ви чуєте ці слова і відповідаєте «Воістину воскрес!». Я думаю, ті, які возлюбили Господа, чиє серце наповнено цією песней благодарности нашему Всевышнему, я думаю, здесь у нас в сердце, знаете, поет радость и хвала нашему Господу. Христос воскрес. И я вспоминаю, братья и сестры, вы знаете, раньше, я не знаю, что случилось, да, возможно, я изменился в какой-то степени, может, что-то поменялось, но скажу так откровенно. Когда я уверовал, особенно вот эти первые годы, вы знаете, для меня этот праздник воскресения, он был особенно ценен. Там, на Украине, это была такая весенняя пора. Здесь как-то вот весна не так ощущается, как на Украине, да? Там мороз, потом, знаете, начинает все расцветать, и такая зелень. Здесь, ну, как-то осень и весна. Чуть-чуть лето. Зимы, так, что-то не поймешь, да? Такая вот, ну, это наш, это там, где мы живем. А там, помню, зима, а потом наступила весна. И приближение этого праздника, она просто, ну, это было что-то особенное. Вы знаете, я всегда ходил в белых рубашках. То есть, это было, ну, да, я пел в группе, мы каждый день, ну, не так, как здесь, да, мы каждый день приходилось, группа была одна,
Потом уже на смену нам пришли, нам каждый раз приходилось по ногу петь. Каждое служение это было евангелизационное. И я носил белые рубашки. То есть это даже как-то мне предлагали, говорит, Андрей, может, вот, даже вот как-то гуманитарка приходила. Я никогда не смотрел на другой цвет, только белый. И вы знаете, я помню один такой момент, он очень мне запомнился. Иду я по улицам, там, знаете, все так уже начинало цвести, там много вишень, много черешень, то есть разных фруктовых деревьев, все цветет. И в душе моей сердце цветет, радость просто переполняет мое сердце, я иду и ликую. И вы знаете, где-то, может быть, где-то такие отголоски этого мира. А если Христос не воскрес? Помните, как 15 глава Коринфянам, да? А если Христос не воскрес? Но, уже читая Слово Божие, имея эту истину в моем сердце, имея, знаете, этот уже фундамент веры, сердце здесь, ликуя, говорит, но Христос воскрес из мертвых. Первенец из умерших. Слава нашему Богу. Братья и сестры, и никто не мог как бы заглушить это ликование, эту радость. Это такое особое, такое блаженное состояние. И я приходил в церковь, знаете, и когда мы, я помню, особенно у нас читалась вот эта 15 глава, это было как-то по-особому трепетному. Брат Георгий Бабий, у него такой еще голос, ну, не как когда ты был там левитан, не такой, но он, знаете, так, ну, с таким благоговением и так читал это слово, а хор, но Христос воскрес из мертвых, и такая, знаете, аж дрожь, такие мурашки по спине, особое такое благоговение пред Богом. Братья и сестры, нам надо стремиться, чтобы этот праздник, он действительно был для нас праздником. Это один из наивеличайших праздников христианства. Это действительно наша славная надежда, потому что Христос, воскресший из мертвых, воскресил и нас к славной надежде. Слава нашему Богу! Аллилуйя! Сегодня у нас еще будет проповедовать гость с России. И, ну, я так постараюсь недолго, но изложить некоторую такую, ну, такую мысль. Знаете, именно такое, в основном это слово, наверное, больше будет сказано для деток. В основном больше, да, потому что я с ними, ну, как бы, знаете, сроднился, да. Это как бы, у меня 8 детей, да, но в общем, я кажу, загальному, да, у меня их побольше. Знаете, мы сроднились, что-то нас более сродняет. И я вам скажу так, что, ну, в какой-то степени я даже могу, и, ну, как бы сказать, духовным отцом не назовусь их, да? Ну, в какой-то степени, может, что-то есть. Не то, что, знаете, проповедовал, они покаялись, нет. Но что-то есть то, что нас объединяет. И, знаете, одно из них я назову. Я был свидетелем крещение Духом Святым многих из них. И, может быть, в какой-то степени участником этого. То есть я был свидетелем, я это видел, я это слышал, и я вместе молился с ними, и вместе радовался и ликовал. И вместе с ними благодарил Господа за эту славную надежду, которую Бог даровал. Вы знаете, когда Дух Святой исполнял их, я знаю, вы знаете, так вот даже я смотрю перемены, какие происходят. Ну, порою, я вот как-то только что говорил Степану Сергеевичу, что какое надо терпение порой, да, когда с ними занимаешься. Я так порой прихожу, знаете, так поешь, стараюсь с ними так, говорю, дети, давай поем громче, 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 там стараюсь что-то выжать, знаете, как вот то, порой тут лимон выжимают, знаете, что-то еще хотят с него, какой-то сок там выжать. Вот так я сам из них стараюсь что-то, ну так, детки, давай, давай, давай. А некоторые, ну так балуются. Ну, так балуется. И порой, порой может, даже чуть-чуть уставший. Я говорю, так молюсь внутри, Господи, дай мне терпение. Ну, чтобы, знаете как, со своими легче, да, с домашними. Там попроще. Там можно по-украински с ними. А тут надо как-то вот набраться терпения, любви, да. Да, по-американски как. Да, по-американски в школах с ними не церемонятся.
чуть что, раз за дверь, чуть раз уже туда, там, там тут, в некоторых школах по-другому. Но, вы знаете, надо вот где-то вот здесь, да, чтобы Господь даровал терпение. Я понимаю так, что легче, ну, порой и выгоняю их там, там они стоят, в уголки не ставлю, на колени никогда не ставил детей. Никогда, потому что я считаю, привилегия, знаете, это молиться, привилегия на коленях. Я когда покаялся, братья и сестры, я хотел на колени стать, помолиться, не мог. Я был травмированный, разрубанное колено, думал, на всю жизнь останусь калекой. Я хотел стать на колени и прославить моего Бога, но не мог. Это привилегия на коленях стоять. Поэтому я никогда своих детей не наказывал, ставя их на колени. Но, вы знаете, братья и сестры, но надо терпение. Потому что я понимаю так, что легче, знаете, легче так раз отрубать, легче сказать, больше не приходи, не мешай, нет. Но я понимаю так, знаете, сеется семя. Все-таки, когда они вместе, когда они что-то поют, когда они что-то молятся, да, то есть, когда они вместе приходят, то так понемногу-понемногу ребенок привыкает, и со временем, я смотрю по первым подросткам, многие, которые тоже такие были, да, сегодня это проповедники, сегодня они ходят на молитвенные группы, сегодня они поют в хоре, многие, некоторые трудятся, вот уже миссионеры, там, Веня Тишко, да, ну, тоже ж не всегда все было так, как бы, сладко-гладко. Братья и сестры, но сегодня это миссионер в Африке от нашей церкви. Слава нашему Богу! Братья и сестры, и даст вам Господь терпение тоже, чтобы так вмещать, понимать. Мы поем порой английские песни, я их сдерживаю, да, но мы поем английские песни, и кто знает, пойте вместе с ними, братья и сестры. Это фактически родной их язык. Вот здесь в Америке, да, я понимаю, мы служим для вас. Я говорю, мы поем в церкви здесь, значит, мы служим для народа Божьего. Надо на им доступном языке. Но, так, сортируем. Один куплет украинской, другой куплет английской. Это нормально. Вы понимаете, это нормально. И даже если английское все, мы объясним, по чем поется. Не понимаете, подойдите, они вам расскажут, о чем они поют. Мы только поем об Иисусе Христе, о Его спасении, о благодати, о милостях, о всех благословениях. Об этом мы поем. Здесь, на этом месте, братья и сестры, я вам скажу так, занимаясь вот с вот этими детками, да, мы сейчас имеем такую молитву, и очень такое есть важное, которое я понял, вы знаете, почему-то так от начала оно положилось нам в сердце, именно старшим, и мы ревнуем, ну, о крещении Духом Святым это само собой, да, но мы ревнуем, чтобы наши дети исполнялись Духом Святым. Чтобы они, то есть, пребывали в присутствии живого Бога. Об этом наша ревность, об этом мы ревнуем и на молитвах. И знаете, я за то, чтобы сегодня было множество видений, пророчеств именно от Бога, да, именно пророчеств исполнения Духом Святым, то есть, чтобы действовали духовные дары. Но когда я молюсь с детками, особенно когда мы молимся за них, первое мое желание, чтобы Бог исполнил их всех Духом Святым. Вы понимаете? Это очень важно. Это очень важно, чтобы дети исполнялись именно присутствием живого Бога. И вот я хотел бы прочитать, так и написано в послании Ефесянам 5 глава. Я так начну с 18 стиха, не весь, а читаю с этого места. «Но исполняйте с духом, назидая самих себя псалмами и словословиями и песнопениями духовными, поя и воспевая в сердцах ваших Господу, благодаря всегда за все Бога и Отца во имя Господа нашего Иисуса Христа». Слово Божие говорит, чтобы мы исполнялись Духом Святым. Это, братья и сестры, это очень важно. Исполняться силой Бога живого. Когда мы исследуем Писание, вы знаете, в некоторых церквях почему-то так сегодня умаляется исполнение Духом Святым. Я даже скажу, ну так, я имею на это, наверное, даже право, дерзновение сказать. Я бы хотел, чтобы братья, особенно мое, ну, как бы не то, что, ну, как бы такое обращение до братьев-служителей, до братьев-молитвенников, до всех тружеников, да, чтобы нам как можно больше иметь таких служений, молитв, где бы мы ревновали об исполнении Духом Святым. Как это сегодня важно.
Вы знаете, тогда действительно, когда Дух Святой наполняет, отлетают разные негодные мысли. Мы себя видим совершенно в другом свете. Господь действует, Господь тогда совершает работу в наших сердцах. Не надо много проповедовать, не надо, знаете, такие особые и там истины. Это надо. Надо сегодня учить народ Божий. Надо сегодня, знаете, давать этот фундамент, напоминая, возбуждать чистый смысл нашей веры. Это надо. Но скажу так, самое больше действует Господь, когда Духом Святым касается наших сердец. Можно много говорить, да? Но вы заметили порой, когда мы молимся в собраниях, да, идет слово. Это, знаете, такое сильное слово, да. И потом начинается молитва. И вначале смотрим, раз-раз выходит, то есть посеяно семя, да, действует Господь. И это умножается действие, когда мы начинаем молиться, вся церковь молится, подвязается, и Дух Святой действует, Дух Святой, Бог действует. И мы смотрим, как сокрушается народ, выходит на покаяние, то есть сокрушается пред Богом, и Бог делает свою работу. Об этом надо, братья и сестры, ревновать. Но это, знаете, это так параллельно идет с освящением народа Божьего. Без освящения, без проповеди именно об освящении для народа Божьего, оно не будет действовать, да? Можно много говорить об исполнении Духом Святым, но если мы не будем особое, делать акцент на то, что нам нужно ходить пред Богом, да, хранить себя, исполнять волю Божью, то так не будет действовать. И вот я хочу прочитать еще несколько таких мест Священного Писания. Вот написано это послание, я прочитаю послание Иуды с 20 стиха. «А вы, возлюбленные, назидая себя на святейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией». Слышите? Слово Божие говорит так. «Молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией». Я знаю, что многократно, когда мы молимся, когда Дух Святой наполняет наше сердце, особая любовь посещает наше сердце, братья и сестры. Если мы хотим духовно расти, если мы хотим, чтобы эта любовь Божия в нас умножалась, сами мы по себе, в нас столько много пороков, настолько много недостатков, но именно тот, который живет в нас, когда Бог любовью своей наполняет наше сердце, нам легче прощать, да? Нам легче любить, нам легче вмещать друг друга, братья и сестры. И еще прочитаю место Священного Писания, это записано послание к Ефесянам. Послание к Ефесянам, записанное, третья глава, 16 стих. «Да даст вам по богатству славы своей крепко утвердиться духом его во внутреннем человеке, верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота и глубина и высота, и уразуметь превосходящее разумение любовь Христову, дабы вам исполниться всею полнотою Божию». Братья и сестры, скажите, пожалуйста, мы знаем много то, что касается Слова Божьего, благодати Божьей, дарованной нам в Иисусе Христе. Но без исполнения Духом Святым, без крещения Духом Святым, может быть полнота в Иисусе Христе? Ответьте мне на вопрос. Может или нет? Полнота. Вы понимаете, что такое полнота? Это, то есть, полная благодать. Это полное благословение. Не может, братья и сестры. Не может. Об этом надо ревновать. Я скажу так. Не только детям. У нас есть старшие, которые не крещены Духом Святым. Я им говорю, братья, сестры, приходите на ревнительские молитвы. Не мы вам это должны говорить. Вы должны об этом ревновать. Это желание. Господь крестит в любом возрасте, даже порой на смертном одре. Даже порой, знаете, я как говорил уже, когда-то говорил за моего друга,
И думаю, ну как, вот как-то, я услышал, помню, и он сказал, что он не крещенный Духом Святым. И я так аж расстроился. Я когда-то помню, он приходил на ревнительскую молитву, и как-то, ну так, молились, ну, знаете, как старшим, немножко сложнее. Слишком мы умные, понимаете? Труднее довериться в руки Божьи, вот как дети. Доверился, так дали маленькое наставление, то-то-то-то, все, молись, благодари Бога. И знаете, Бог наполнил и крестил Духом Святым. Старшим не так. И вот однажды прошло время, и я так, ну, думаю, как-то надо опять пригласить на ревнительскую молитву. Вот будут ревнительские молитвы. И начал говорить ему, и с этой стороны зашел, и так зашел. Ну, знаете, чтобы и не обидеть как-то, не то. И слухал, там что-то мы общались, а потом говорит, Андрей, а ты вообще-то за что мне говоришь? Ну, говорю, ну, чтобы ты пришел, и мы бы за тебя помолились, и Бог тебе Духом Святым крестил. Говорит, так я крещеный. Говорю, когда? Окажи, ехал за рулем, и Бог крестил. Братья и сестры, ехал в машине, да, за рулем, и Бог крестил Духом Святым. Слава нашему Богу! Братья и сестры, если у нас есть желание, если у нас есть жажда в нашем сердце, Господь обязательно исполнит свое обетование. Слава нашему Богу! Я скажу, я уже заканчиваю, именно еще раз напомню. Братья и сестры, исполняемся Духом Святым, чтобы нам обогащаться надеждою, хранить себя в любви Божией, и чтобы нам исполниться всею полнотою Господнею. Вы желаете полноты Божьего благословения? Братья и сестры, да благословит всех нас, каждого из нас, чтобы мы исполнялись этой славной надеждою. Аминь. Аминь. А сейчас мы еще хотим спеть одну песню и потом проповедь нашего гостя. Эта песня на английском языке, она говорит о нашем Господе распятом на Голгофе.
Слава нашему Господу! Иисус Христос был предан за грехи наши, но и воскрес для оправдания нашего. Слава воскресшему Иисусу Христу! Друзья дорогие, меня зовут Андрей, я из России. В России нахожусь в миссионерском служении, являюсь директором Центра реабилитации для наркоалкозависимых в Ивановской области. Может быть, старшее поколение знает, Иваново – это 450 километров от столицы города Москва, православный край. Я начну со слов Господа Иисуса Христа, где Он обращается к Своим ученикам. А мы являемся Его учениками, потому что мы все здесь собраны во имя нашего Господа. Где Он в Нагорной проповеди, обращаясь, говорит: «Вы – соль земли, вы – свет мира». Тогда светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Слава нашему Богу! Друзья дорогие, мы видим, что Господь наделил нас особой ответственностью быть солью и быть светом. И я благодарен Богу, что однажды этот свет, Он зажег в моем сердце, чтобы я мог во всякое время, в любом месте, утром, днем или вечером проповедовать, говорить, свидетельствовать о том, что Господь Иисус Христос, живой Бог, в наши дни милует, спасает, прощает, исцеляет, воскрешает и дает жизнь вечную. Слава нашему Богу! Друзья дорогие, по роду своего служения я здесь, в Америке, побывал во многих реабилитационных программах, центрах, как можно так сказать, и увидел одну печальную картину, которая вам известна. 90-95% ребят, детей, которые находятся там на программе, это дети верующих родителей. Вы знаете, с кафедры говорить это не очень приятно, но молчать это было бы преступлением. И мы видим, что наркомания – это сатанинская, дьявольская религия, в основе которой лежит ложь и лукавство, которая предлагает нашей молодежи прекрасное светлое будущее, розовый рай, хорошую жизнь. Но то, что за этим стоит смерть и ад, это все красиво, грамотно умалчивается. И мы видим, что враг души человеческой бьет в самое сердце, это в Церковь Божию. Он знает, куда бить. Единственный ответ – это Господь Иисус Христос. Единственный ответ – это мы с вами, верующие люди, в чьих сердцах живет Христос. Христос сейчас сидит одесную Бога Отца на небесах. Но Он послал Духа Святого, который имеет силу и власть разорвать цепи рабства, вытащить измученных на свободу, вырвать взятых на убиение его детей. Слава нашему Богу! Друзья дорогие, в притчах, 24-й притче написаны такие слова: «Спасай взятых на смерть! Неужели откажешься от обреченных на убиение?» Для кого это написано? Это написано для нас, для детей Божьих. Если не мы, тогда кто? Наш Господь нам дал пример. Ибо Сын Человеческий пришел для того, чтобы взыскать и спасти погибшее. А дальше мы читаем в притче такие слова. Скажешь ли, вот мы не знали этого, а испытывающий сердца знает, а наблюдающий душою твоею знает это, и воздает каждому по делам его. И мы прекрасно знаем, читаем и понимаем, что вера без дел мертва. И даже в Откровениях мы видим обращение к церквям. «Знаю дела твои». И даже в последней главе написано: «Сие гряду скоро, ибо возмездие мое со мной, ибо каждому воздам по делам его». Поэтому, друзья дорогие, если мы являемся последователями Господа Иисуса Христа, учениками Иисуса Христа, то мы идем вслед за своим учителем. Вы знаете, я родился в Ленинграде, еще в СССР, не в верующей семье. Мама у меня украинка. Я рос и воспитывался в этом мире. Но мы знаем, кто хозяин этого мира, цели и задачи его. Я попал в наркотики, которые 7 лет убивали меня и уничтожали. Они забрали практически все мое здоровье. Они забрали у меня 12 друзей. Кто-то умер в тюрьме, кто-то от болезней, кто-то от передозировок, кого-то убили, кто-то сам на себя наложил руки, потому что уже устал так существовать. Но куда может пойти человек,
который не знает своего Спасителя, который не знает своего Господа, который не знает своего Иисуса, который умер и пролил кровь для того, чтобы мы жили. Куда он может пойти? Конечно, по врачам, по бабушкам, гадалкам, целителям, дедушкам там, неважно. И это происходило со мной. И я помню, как сейчас этот день. Это было 18 лет назад. Я пришел к своему лечащему врачу. Передо мной сидит старая женщина, она уже практически на пенсии. И она мне говорит: Андрей, я 30 лет работаю с такими людьми, как ты. За всю свою практику я не встречала ни одного наркомана, который бы исцелился, который бы освободился, который бы стал нормальным человеком. Пожалей свою маму. Она ходит каждый день сюда, просит для тебя таблетки, лекарства. Она уже постарела, как старушка. Дай хоть ей пожить немного. Мой тебе совет. Это она мне говорит: доктор, купи большую дозу наркотика, уколись и уйди из этой жизни. Вы знаете, друзья дорогие, это прозвучал приговор. Да, она была атеистка. Да, действительно, она говорила правду. У нее не было примеров спасенных людей. И мы знаем, кто говорил через уста этого доктора. Я думаю, в духовном мире дьявол, наверное, уже записал мое имя в книгу мертвых. Но у Господа Иисуса Христа был другой план, слава Ему. Слово Божье говорит: и будет всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, который надлежало бы нам спастись. Но как мне призвать моего Бога? Как мне призвать моего Спасителя, если я о нем не слышал? Если мне никто не евангелизировал, не говорил, не направлял. И с такими словами доктора я вышел на улицу. Вы знаете, сложно передать словами, что творилось у меня внутри. Я понял, что все, это конец. Все, нет выхода. Вы знаете, наркоман — это как прокаженный, как отверженный, как тот, от которого отвернулись все. Даже многие родители отказались от своих детей. Вот в таком состоянии был я. И ты понимаешь, что у тебя нет шанса. И я пришел домой, упал на кровать, лежал больше 5 суток, потому что не было силы даже вставать. Но у моих ног сидела моя мама, она сидела и плакала, говорит: сынок, я тебя сильно люблю. Что мне делать, чтобы ты жил? Я тоже плакал, говорю: мам, не знаю, доктор сказал, что все бесполезно. И вы знаете, где-то на 6-й день, на 5-й, я позвонил своему знакомому, чтобы взять какую-то маленькую дозу, чтобы как-то облегчить себе боли. Позвонил ему, но трубку телефона взяла его мама. Его мама была христианка, верующая. Она взяла трубку, меня выслушала и говорит: моего сына нету дома. Хотя у нее сын был наркоман. Она говорит: я тебя помню. Ты знаешь, тебе советую поехать в христианский центр реабилитации. Бог тебе поможет. И мы видим, что через эту женщину проговорил Господь. И когда она это сказала, в моем сердце посеялся луч надежды, капелька спасения, глоток жизни, шанс, который дал Бог. И я за него ухватился, слава Богу. Вы знаете, шанс Господь дает каждому. Но очень печально и больно потом смотреть, когда ты этот шанс не использовал, и уже поздно. И я очутился в реабилитационном центре. Меня окружили люди, которых я никогда не знал. Они подошли ко мне и сказали: Андрей, можно мы за тебя помолимся? Мы знаем, что тебе будет плохо и больно. Вы знаете, первый раз в 36 лет я услышал молитву. Да, я где-то смотрел в телевизоре, там, где-то в кино там, и так далее, в православный храм заходил. Они встали на колени и стали говорить простые слова. Они стали просить Бога милующего, чтобы Он коснулся моего сердца, чтобы Он явил свою любовь, чтобы Он наполнил меня жизнью своей. И вы знаете, я на физическом уровне пережил это ощущение. Я почувствовал защищенность, почувствовал теплоту, почувствовал такой мир в сердце. И на 4-й, где-то на 5-й день я стал засыпать, как младенец. Я думаю, вот это да, без лекарств, без таблеток, без врачей, это действует. Я вечерами стал подходить к братьям и говорю: а вы сегодня придете за меня помолиться, чтобы я спал хорошо? Они улыбаются, говорят: ну, конечно, да, для этого мы здесь существуем. А дальше больше. Дальше за кафедрой выходят люди и говорят: вышел брат и говорит, меня Бог освободил от наркотиков. И вышел второй, говорит, меня Бог освободил от алкоголя. Вышла сестра, говорит, меня Бог исцелил от рака крови. Вышли еще люди, говорит, меня Бог исцелил от гепатита, исцелил от туберкулеза, исцелил таких болезней, от которых даже врачи не могут и взяться. Я смотрел со стороны с открытым ртом, и я понимал, что они говорят правду. Потому что мы живем вместе с ним. Я вижу отпечатки прошлой жизни на теле, на лице. И я понимаю, что они говорят правду. А дальше больше. А дальше каждый день с кафедры звучит Слово Божье. Оно имеет силу и власть. Оно проникает до основания. И это Слово Божье коснулось моего сердца. Слава Богу. Я склонил свои колени и покаялся. Грех, как бетонная плита, упала с моих плеч.
И Господь меня крестил Духом Святым, слава Богу. И вы знаете, я увидел уже свое сердце глазами Божьими. И я увидел, что, оказывается, наркотики только маленькая проблема. Оказывается, еще и алкоголь, и лукавство, и блуд, и нечистота, и гордость, и зависть, и много-много всего. Я говорю, Господи, неужели я такой грязный? Неужели я такой самый последний грешный человек? Я не хочу быть таким. Я прошу Тебя, наполни мое сердце жизнью Своей. Пусть Твой Дух Святой пропитает все потаенные уголки моего сердца. И Господь стал слышать эти первые молитвы. И Бог стал наполнять мое сердце. Священные Писания, они стали оживать внутри меня. И я стал смотреть по сторонам уже через Священные Писания. И я увидел, насколько Бог великий, насколько Бог могучий. Он приводил в свой дом людей, которые были уже по 5, по 7 смертельных диагнозов. И Он их восстанавливал. Он их исцелял. Он их подымал. Он менял мысли, менял ценности, менял облик лица даже. И вы знаете, уже другая молитва пошла. Я уже стал молиться, Господь, пусть дары Святого Духа, они будут действовать в моей жизни. И я хочу познавать Тебя, я хочу служить Тебе, я хочу, чтобы Ты действовал через меня. Знаете, ну это, наверное, может быть, у каждого христианина, когда первая любовь, когда ты рождаешься свыше, когда Дух Божий не дает тебе просто успокоиться, ты постоянно в таком состоянии, тебе хочется, чтобы Бог действовал внутри тебя, через тебя, постоянно молиться. Я закончил реабилитацию, пошел учиться в библейскую школу, 2 года учился. А вечерами ходили по городу, евангелизировали, молились, ходили по тем местам, где умирали, погибали, говорили о том, что есть Иисус, который может спасти, помочь, изменить. Но в сердце всегда звучали такие слова. Однажды спасенный призван спасать. Вы знаете, я понял, ну неужели Бог меня спас для того, чтобы я раз в неделю, может быть, на 2 часа пришел в церковь и все? Неужели в этом христианство и заключается? А Слово Божье говорит, а Христос за всех умер, чтобы живущие уже не для себя жили, но для умершего за них и воскресшего. И я понял, что Бог имеет в виду. И в 2004 году я приехал в Ивановскую землю, и где у разбитого коровника, в чистом поле, мы стали молиться, и Господь проговорил такие слова в сердце. На это место я буду приводить сюда своих детей, где они будут познавать мою милость и обретать спасение. Слава Богу! И началась Божья работа. Мы поставили палатку, развели костер, и Бог стал приводить туда людей. Вы знаете, через трудности, через испытания, через какие-то непонимания, через слезы, через молитвы Бог нас взращивал. Мы проходили эти трудности, и через эти трудности мы возрастали, и мы видели руку Божью. И Бог нас учил жить каждый день верой по сегодняшний день. Центр у нас бесплатный. Как Слово Божие говорит, то даром получил, даром давай. А то, что мы употребляем в пищу, мы сажаем семечку, пашем, молимся, Господь взращивает, срываем плод, благодарим Бога и применяем это все в пищу. Кто крал, впредь не кради, но трудись своими руками, чтобы было чем уделять нуждающимся. Поэтому первых 3 года мы жили при свечах, при лучинках, но Дух Святой не давал нам унывать. Он побуждал нас трудиться, побуждал нас проповедовать, побуждал нас служить ближнему. И когда ты видишь, что Бог задействует тебя, и когда ты видишь, что Бог, что люди меняются по молитвам твоим, твоя вера укрепляется. Ты утверждаешься в спасении своем. Ты утверждаешься в том, что Бог живой. Ты видишь Его каждый день. Ты переживаешь Его каждый день. И Господь стал приводить народ. У нас сейчас более 100 человек, слава Богу. Я расскажу только одно маленькое свидетельство, потому что время быстро идет. В начале нашего служения мне звонит брат один и говорит, Андрей, у вас есть на программе девочки? Я говорю, брат, какие могут быть девочки? Мы спим у костра, в обнимку с козочками, с телятами, спим одетые, потому что нет финансов даже за свет заплатить, построить что-то. Я говорю, у нас нет условий. Он говорит, возьми, есть одна, она умирает. Вы знаете, а первое время еще, первая любовь, хочется всем помочь, хочется за всех молиться. Я говорю, пусть приезжает, даже еще не давая отчет своим словам. И когда на следующий день я приехал к поезду, открылись двери вагона, я испугался. Там стояло нечто, как чучело. Я говорю, ты кто? Такая, ну, дистрофик. Она говорит, я наркоманка, я умираю. И стала терять сознание. Мы взяли ее под руки, посадили в машину, ее еще 2 человек сопровождало. Я сел за руль, смотрю в зеркало, а у нее глаза закатываются, она такая вся бледная. И вы знаете, я услышал дьявольский голос. Мне стало так страшно, мне пошли такие мурашки по телу, просто такой голос внутри. Зачем ты ее взял? Она у тебя умрет. Какое ты имеешь право брать человека в таком состоянии? Ты что, доктор?
Она у тебя умрет, тебя посадят в тюрьму и центр закроют. И вы знаете, такой страх, и у меня такой выбор. Мне сейчас что сказать? Остановить машину и сказать, извини, мы передумали. Извини, мы вот увидели, что ты в таком плохом состоянии, мы боимся, и мы тебя не берем. Но я не мог так сказать, мы же христиане. И Дух Святой стал утешать меня и говорит, сын мой, ну неужели ты сомневаешься в моей милости и любви? Ну неужели ты сам не перешел из смерти в жизнь? Но неужели ты мало видел, как я подымал и спасал свой народ? Я говорю, Господи, видел, Боже, знаю, но мне страшно, потому что это со мной происходит впервые. Нам нечего было делать, мы привезли ее в центр, положили в сарай на сено, потому что не было условий и кроватей. Ей стало еще хуже, у нее открылось кровотечение. А уже был вечер, знаете, врачи бы к нам не поехали, плохая дорога, да плюс к наркоманке. Ну что нам делать? Ну Бог учит нас жить верой. Я позвал, тут там было 5 братьев, мы подошли к этой душе, подошли к этой девчонке, мы встали на колени и стали взывать к Богу Всевышнему о милости. Мы стали просить Его, чтобы Бог помиловал эту душу, чтобы Дух Святой прикоснулся, чтобы сила воскресения наполнила эту девчонку. И мы помолились и просили, Господь, не допусти, чтобы она ушла из жизни, так и не познав Твоей любви, так и не примирившись с Тобой. И вы знаете, и Дух Божий пришел, и Дух коснулся ее. Она говорит, мне стало легче, можно мне попить? Мы ей дали попить, она уснула, она проспала всю ночь. Утром мы ее отвезли к врачам, ее обследовали все врачи, и от кровотечения не осталось и следа. Слава Богу. И она говорит, я почувствовала, что Бог ко мне прикоснулся во время молитвы. Я почувствовала, как такое тепло, такой мир, такую защищенность, как будто как в детстве. Она приехала в центр, мы ее привезли, и она покаялась. Господь крестил ее Духом Святым. Через несколько дней она стала кушать, она стала вставать, она стала читать Священное Писание, она стала петь Господу и прославлять Его. И говорит, ты знаешь что? В моем сердце родилось какое-то новое чувство. Я говорю, какое? Она говорит, чувство благодарности Богу. Она говорит, я непрестанно благодарю своего Господа. Вы знаете, я смотрел со стороны, и я в Бога влюбился еще больше. Я говорю, Господь, ты великий, Господь, ты могучий, Господь, вот из этого подобия человеческого, вот из этой чучелы, мумии, стала преображаться, стала возрастать, стала расцветать, стала воскрешать прекрасное творение Твое. Я говорю, Боже, вот этот потенциал, который есть в этой девчонке, который дьявол украл, чтобы делать грех и беззаконие, как было бы здорово, чтобы ты повернул для служения тебе и для славы твоей. Это, знаете, мы такие тайные молитвы. А она все говорит, хочу уехать в город. У меня много девчонок, которые умирают. Хочу им рассказать об Иисусе. Я говорю, подожди, не спеши, пройди программу. Утвердись, укрепись, возрасти. Потом получи благословение, потом поедешь. Она закончила программу, уехала. Проходит время, звонит телефон. Я беру трубку. Такой радостный голос. Ты помнишь меня? Я говорю, конечно, да. Ты знаешь, я читала притчу о 10 прокаженных. Я говорю, мы ее наизусть знаем, ты же ее, наверное, 100 раз читала. Она говорит, да, 100 раз читала, а в этот раз по-особенному. Помнишь, там Иисус исцелил 10? Я говорю, да. А помнишь, только один, имея благодарность в сердце, пошел за своим спасителем. Я говорю, да. Ты знаешь, когда я это прочитала, это просто пронзило лучом мое сердце. Я поняла, что это написано для меня. И я хочу быть той одной. Хочу вернуться в центр, где встретил меня мой Спаситель, и служить Ему тем даром, который мне будет давать. Я говорю, слава Богу, приезжай. Проходит время, Бог соединяет наши сердца, мы становимся мужем и женой. Слава Богу. Вы знаете, да, это чудо Божье, да, за нами наблюдали все, православное священство, местные власти, полиция и так далее, и так далее. Что за чудак приехал из Санкт-Петербурга, проповедует о том, что мертвые могут воскрешать, что наркоманы могут людьми становиться, алкоголики могут тоже создавать семьи и так далее. Но когда мы пришли в сельскую больницу, просто для консультации, открыли дверь, врачи с порога говорят, «О, мы вас знаем, вы семья Кудряшовых». Мы такие радостные, что мы известные. И они так, знаете, ехидно говорят, «А вы знаете, что у вас детей не будет?» И мы говорим, «Почему?» «Да у твоей жены 13 лет наркомании, у тебя 7». У вас там все омертвелое, да и вообще не надо плодить каких-то, размножать наркоманов. Вы знаете, но Бог нам дал терпение. Мы закрыли потихоньку двери и ушли. Мы пришли в центр, мы встали на колени, мы взяли за руки и стали благодарить Бога, что Он нас спас и помиловал. Мы стали Его благодарить, что Он соединил наши сердца, и что Он нас признал верными и определил на служение. И мы сказали Ему простые слова. Господь, Ты слышал сейчас, врачи сказали, что нет ни одного шанса. Но мы прекрасно понимаем,
что чем меньше шансов человеческих, тем больше славы Твоей. И вопреки всем диагнозам и прогнозам, мы хотим иметь ребенка. Это будет плодом Твоей любви. Это будет светом этим людям, этому миру, что Ты Бог живой, живешь среди своего народа. Что Ты Бог живой, слышишь молитвы своих детей. И вы знаете, и Бог услышал опять эту молитву. Аня забеременела. Нас уже начинает приглашать в Москву, Санкт-Петербург, в хорошие роддома. Я говорю, знаешь что, дорогая, если мы начали жить верой, давай будем идти верой до конца. Давай не поедем в хорошие роддома, будем рожать здесь, в деревне. Ну, где нет хороших специалистов, но есть Бог, которого мы каждый день видим, которого мы каждый день ощущаем, который каждый день окружает нас своей любовью, своей милостью и благодатью. Да, это был сложный шаг, но мы сделали еще раз шаг веры. Она легла в сельскую больницу, зима, мороз, знаете, русские зимы, снега много, декабрь месяц. Врачи мне звонят и говорят, ты должен участвовать на родах. Они испугались, потому что все роды ей просили делать аборт, там плохо развивался плод и так далее. Ну, для того, чтобы я ее поддержал. Мы помолились всем центром с ребятами, и я поехал в роддом. Я приехал, захожу в эту родилку, жена лежит. Я подошел к ней, взял ее за руку и стал потихоньку молиться. И стал просить, Господь, благослови эти роды, благослови этих врачей. Господи, сам участвую в этих родах. Я прошу Тебя. И я прекрасно понимал, когда молился, что за нами сейчас наблюдает очень-очень-очень много народа. И я очень хотел внутри, чтобы Божий свет, он засиял ярко, чтобы люди увидели. Вы знаете, и когда я молился, я понимал, что те люди, которые наблюдают, очень многие хотели бы, чтобы ничего не получилось. А знаете почему? Для того, чтобы оправдаться в своих грехах. Для того, чтобы утвердиться в своих беззакониях. Для того, чтобы потом ткнуть тебе и сказать, ну где твой Иисус, о котором ты проповедуешь? Ну где твой Бог, который вас спасает? Ну Господь вчера, сегодня и вовеки тот же. И она рожает сына на 5+ по всем показаниям, слава Богу. С 4 этажей сбежали все врачи, которые нас никогда не знали. Они стали радоваться больше, чем мы. Они взяли ребенка, куда-то понесли. Я за ними, я говорю, стоп, подождите, положите его. Вы сейчас его перепутаете с другими. Пометьте его маркером или бантик, завяжите, что это мой. Они улыбаются и говорят, такого здоровячка за последние годы никто не рожал. Его ни с кем не спутаешь. И вы знаете, это благодать Божья, Дух Святой наполнил, что они даже сами не понимали, что происходит. Но мы-то знали. Я сел в машину, ехал, кричал в небо, кричал, Иисус, ты великий, Иисус, я люблю тебя. Приехал в центр, благодарил ребят, которые во время родов стояли на коленях и молились, благодарил церкви, которые молились. Вы знаете, наступило время с жену забирать с роддома. А мы все волонтеры. Мы не получаем заработной платы. За 14 лет ни одного рубля, ни с госбюджета, ни откуда. И у нас еще программа реабилитации бесплатна. И поэтому я жене говорю, не волнуйся, я тебе встречу с роддома в лучшем виде. Вы знаете, ну когда поехала в роддом, у меня не было даже денег купить цветов. Я думаю, ее заберу с сыном, в куртку заверну ребенка. Думаю, мне главное домой приехать, печку натопили, ну... Знаете как-то, а ей-то хочется, чтобы красиво. Ну, любой жене хочется, чтобы муж пришел там с цветами, там, с одеялком, с бантиком. Я прихожу в этот роддом, пустая комната, пустая прихожая. Мне врачи говорят, полчаса подожди еще. Я стою эти полчаса, прислонился к стенке, и знаете, и про себя молюсь потихоньку. Говорю, Господь, ну почему такая несправедливость? 24 часа в сутки мы служим Тебе. Это служение требует полного посвящения. И почему-то даже не могу купить хоть один цветок своей жене. Почему так несправедливо? Вы знаете, в этот момент ходит молодая красивая пара, у них шарики, такие плюшевые мишки, игрушки, красиво одеты. Я говорю, вот, Господи, люди, нашли время купить себе игрушки, подарки, такие красивые, встретить своих родственников. А я, как алкоголик, здесь стою. И через минуту входят трое мужчин и вносят вот такой букет роз. Еле-еле этот букет прошел. И через 5 минут люди с кинокамерами, с подарками. Я так зажался к углу и наблюдаю, что же будет дальше. Я думаю, кино снимают, наверное, какое-то. И вы знаете, буквально через несколько минут с этой толпы народа звучит голос. А здесь есть Андрей Кудряшов. Я поворачиваюсь, говорю, это я. Они говорят, мы правительство Ивановской области. Мы по сегодняшнюю минуту наблюдали за вами. И мы хотим, чтобы вот этот огромный букет роз. И вот эти все подарки, которые вы видите, вы вручили своей жене. Слава Богу. Я понял, что это Христос. Бог, Он никогда не опаздывает. Бог, Он смотрит на наши сердца и видит, насколько оно предано, насколько оно отдано Господу в любой сложной ситуации.
Вы знаете, открывается дверь, стоит жена с ребенком, стою я с цветами. У нее искры слез из глаз, у меня искры слез из глаз. Я ей даю цветы, она дает мне сына. Мне сбоку дают микрофон и говорят: говори. Тебя снимает центральное телевидение России. Мы хотим показать всей центральной России, что бывшие наркоманы, которые записаны в книге мертвых, они могут воскреснуть. Они могут создавать прекрасные семьи. Они могут рожать счастливых, радостных и здоровых детей. И за все это слава Господу. Вы знаете, та же благодать, тот же Дух Святой окутал всех этих чиновников, этих губернаторов, что они даже сами не понимали, что с ними происходит. Может быть, они врагами были на работе у себя, может быть, они годами не встречались друг с другом, но в этот момент они радовались. Мы потихоньку прошли сквозь толпу, сели в машину, и мы ехали несколько часов. Мы ехали несколько часов очень тихо. За дверьми был мороз, шел снег. Мы ехали и молчали. Но по нашим щекам текли слезы. Текли слезы радости. Текли слезы благодарности. Потому что об этом мы и не мечтали. Мы не мечтали, что мы будем живые. Мы не мечтали, что Бог соединит нас, что у нас будет семья. Мы не мечтали, что у нас будет ребенок. И мы никогда не мечтали, что Бог доверит нам это служение, это судьбы и жизни своих детей. И когда мы приехали в центр, мы вот так вот вышли за кафедру втроем, я, жена и ребенок, а впереди сидят ребята, кто-то дети верующих родителей, кто-то вчера приехал, кто-то позавчера, кто-то еще не покаялся. И вы знаете, очень было с кафедры слышно четко, как у каждого бьется сердце в груди, и оно кричит: я тоже хочу такого Иисуса. Я тоже верю, что Бог живой. Потому что мы молили вчера, третьего дня, и Бог отвечает на наши молитвы. Мы это видим своими глазами. И когда был призыв покаяния, где-то 80% склонили свои колени и покаялись, слава Богу. И несколько дней Господь крестил Духом Святым. Вы знаете, мы прекрасно понимаем, что мы являемся живым примером славы Божьей в жизни нашей. Слава нашему Богу. Конечно, время просто уходит. Конечно, много трудностей, конечно, много испытаний, конечно, много таких моментов, сложностей и нужд, и финансовых, и продукты питания, и медицина, и одежда, и стройматериалы, то есть в любом направлении. Но мы молимся, и Бог научил нас жить верой. И мы верим, что Господь восполнит всякую нужду по богатству славы своей. Наркоман или умрет, или будет жить вечно. Третьего не дано. Мы выбрали вечность. И если ты живешь Иисусом, то ты любишь людей без всякого старания. Живите Иисусом и любите вокруг. Вы знаете, и перед молитвой я хочу пожелать Церкви Божией. Я хочу пожелать Церкви Божией, чтобы наши сердца были как сердце доброго самарянина, которое готово в любой момент протянуть руку помощи тем, кто нуждается в спасении. Я прочитаю несколько слов из 85-го псалма. «Ибо Ты велик и творишь чудеса, Ты, Боже, един Ты. Наставь меня, Господи, на путь Твой, и буду ходить в истине Твоей. Утверди сердце мое в страхе имени Твоего. Буду восхвалять Тебя, Господи, Боже мой, всем сердцем моим, и славить имя Твое вечно. Ибо велика милость Твоя ко мне, Ты избавил душу мою от ада преисподнего». Друзья дорогие, если мы все вместе, в единстве, в союзе, в согласии, в молитве противостанем против этого зла, то у наших детей, у нашей молодежи будет прекрасное, светлое, трезвое, вечное будущее. Будем молиться. Аллилуйя, слава Тебе. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Иисус. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Иисус, Иисус, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, аллилуйя. Кровита клауда штеген эса фроле редем профоменедес. Иисус, ревеле редевеле редем профоменедеве редесей. Лец табода кула ревета самбрале редеве редес. Иисус, только Ты, Господь. Только в Тебе спасение. В рес табода келе ревента шеменедес. Слава, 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 Иисус, жизнь Иисуса Христа, равета стампролередеса, слава Тебе, благодарим Тебя, Господь, благодарим Тебя, Господь, благодарим Тебя, Господь, аллилуйя, благослови свой народ, Господь, защити и помилуй, кирафото сампрофоменедеса, ребета кил равонта саманакили ребета шимпрофоменедеберидес.
Слава Тебе, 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 слава Тебе. Алеманто ши профота сембрала радеса. Кривите симбрала радеса в раку профомана девере де себе, нека там бафомана де сея. Слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе, слава Тебе. Дорогой Небесный Отец, когда мы умирали и погибали в этом мире, мы были как отверженные, мы были никому не нужны, мы были оставлены, как прокаженные, ненавидимы всеми, от нас отвернулись даже родители. Дорогой Иисус, но Ты не прошел мимо нас, Ты протянул свои окровавленные, пронзенные руки и вытащил нас из бездны преисподней. И поставил на твердом основании перед собой. Ты нас простил, Ты нас омыл, Ты нас очистил, Ты нас наполнил силой Святого Духа, чтобы на всяком месте мы могли свидетельствовать, могли проповедовать о том, что сегодня Господь Иисус Христос, живой воскресший Бог, милует, спасает, исцеляет, прощает и дает жизнь вечную. Слава Тебе! Мы молим Тебя, Господь, благослови матерей, которые сегодня в наши дни на коленях в молитве взывают к Тебе о милости своих детей. Да будет молитва их услышана во имя Иисуса Христа. Да разорвутся цепи рабства, кто еще скован этим грехом, во имя Иисуса. Господи, мы просим Тебя, огради, сохрани, защити Церковь Божью от нападок дьявольских во имя Иисуса Христа. А нам, детям Твоим, дай исполнить волю Твою здесь, на этой земле, быть верными Тебе, дойти до конца и унаследовать жизнь вечную. За все Тебе слава и хвала, вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Отче наш, нехай светится имя Твое, нехай будет Царствие Твое, нехай будет воля Твоя, як на небе, так и на земле. Хлеб наш щодешний подавай нам, прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Благодарим, брат Андрей. Присядьте, брати і сестри. Слава Богу, просто потрясаюче свідоцтво ми прослухали. Знаєте, я незнайомий був з братом Андрієм по телефону, він подзвонив, трошки поговорили, попросився, чи можна послужити в церкві. Але так я слухав, потім пожалів, що ми збірку не зробили в кінці. Але ми таку хочемо дати вам можливість, якось я не відважуюся зараз пускати тарілку, бо зранку було дві збірки, і вже ми мали. Але ми тут поставимо. Хто з вас буде розположений, підійдете. Хто розположений підтримати це служіння, підтримати їх, підійдете особисто також. Нагадую ще раз про те, що у вівторок у нас буде Рада служителів, в середу наше зібрання будемо також навідувати. В 7 годині завжди, і в неділя. Зранку у нас також буде одна сестра, яка має дуже сильне свідоцтво. Мені трошки розповідали про неї. А ввечері буде проповідувати Ростислав Мурах. В одній сім'ї в штаті Міннесота, знайомих для нас, у нас була та сестра з сім'єю, кілька разів співала навіть Рома, така Дзюбанюк з Червонограда. І чоловік так нежданно помер, закінчилося його життя через обширний інфаркт, і це сталося буквально вчора, я сьогодні дзвонив, то я хотів би, щоб ми помолились за неї, щоб Бог допоміг, каже, що вона абсолютно не готова була до такого, навіть не сподівалася. Також помолимося і за брата ще, за це служіння. Може, ще хтось з вас хоче сказати про щось, то можете. Давайте встанемо ще, і дякуючи за це служіння, за сьогоднішній день, за це зібрання, принесемо на руках молитви ці нужди, молимося.
Бог наш. Слава Тобі. Слава Тобі, Господь, що ми знаємо Тебе, живого Бога, не мертвого. Боже, що ми віримо Тобі не просто по традиції, що ми пережили, Боже, зустріч з Тобою. Дякуємо, Боже, що ми можемо цим свідоцтвом ділитися з іншими. І сьогодні, вислухавши це свідоцтво, яке торкнулося кожного серця, про те, що Ти робиш, Боже, по цілому світі і в тих країнах, звідки ми виїхали. І Ти бачиш, Боже Ісус, це положення, так багато людей, вони знаходяться в тих залежностях. І тільки Ти один можеш спасти, тільки Ти один можеш допомогти. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти піднімаєш, за те, що Ти спасаєш. Дякуємо Тобі за брата Андрія, Боже, якого Ти свого часу спас, звільнив і покликав на працю, що Ти благословив його сім'ю, його дім, благословив в дальнішому його працю. Хто буде розположений підтримати його служіння, Боже, нехай це буде для слави Твоєї, для збудови, для діла Твого. Боже, молитви наші згадуємо сестру Рому, яка знаходиться, Боже, в Мінеаполіс. Ти знаєш її, Ти знаєш її біду, Ти знаєш, Господь Боже Ісус, цю трагедію, яка сталася, і нелегко перенести. Вона просить молитися, і ми молимося за неї. Допоможи, вийди на зустріч. Благослови нас при розході, благослови, Боже, наших дітей. Ми дякуємо Тобі, Боже, за наших підлітків, які сьогодні служили. Благослови їх, це служіння брата Андрія і всю команду, які працюють з ним. Благослови нас, Господь Боже, в наших буднях, на роботах, в школах наших дітей благослови. Будь з нами скрізь і всюди. Тобі хвала, Тобі честь, Тобі подяка. Наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь. Миром Божим хай Бог власне.